Всем здорово, пупсики! Спасибо каждому человеку, который подписался на мой канал. Спасибо вам. Таким образом, вы меня не потеряете. У меня есть новости, одна хорошая, другая плохая. Начну с хорошей, но только там есть одна плохая часть. У нас с братом есть клонирующие устройства, позволяющие копировать самих себя. Так вот, вы, наверное, видели видео от канала «Пачка огурцов». Здравствуйте, это полнейший пиздец. Мне не въебически. Здесь один из моих клонов заболел. Ну а теперь новости с наших разработок. Пока вы спали крепко и сладко, мы уже вставили все чипы и сделали барьер смертоносным. Он попросту испепеляет все, что в него попадет. Еще если попробовать обойти этот барьер, то тогда в атмосфере то, что обошло через этот барьер, допустим, телепортом, нахуй сгорит. Вы скажете: ну как же космонавты и МКС? Ничего страшного. Наш барьер также обладает искусственным интеллектом, позволяющим вычислять все, что связано с этим белым спермоебичным медведем. А для людей этот барьер безопасен. Итак, что могу сказать, повторно говорю. Земля не будет уничтожена, а те ебанаты клоны ходилки-бродилки, которые якобы думают, что я слабее их, просто ошибаются. Даже если этот день настанет, и кто-то скажет, что мы уже давно мертвы и просто находимся в цифром или еще каком-то, блядь, не знаю реальности, то это будет дезинфа. Вы можете спокойно доверять только мне и моим клонам, если они не несут хуйню. Кстати, насчет моего клона, который заболел, и ему пиздец как плохо, с ним все нормально, ведь он выздоравливает. А если ты хочешь вступить в ряды Храпелкинов, Перделкинов, ты можешь создать аккаунт в ТикТоке, на Ютубе, где угодно, и там тоже помогать защите нашей планеты. Ну и на этом все. Спасибо еще раз за то, что узнали прогнозы и новости. Всем пока, пупсики!